500, я больше никогда с тобой не заговорю. Вы не усиливаете свою позицию. Вы показываете, что вас удалось вывести из равновесия. И человек запоминает не вашу границу. Он запоминает вашу реакцию. В этом и заключается фундаментальная ошибка эмоциональных ультиматумов. Вы говорите: «Если ты еще раз так сделаешь, все закончено». А затем человек делает это снова. И вы остаетесь. После этого ваши слова начинают терять вес. Не потому, что вы недостаточно хорошо объяснили свою позицию, а потому, что ваше поведение опровергло ваши слова. Именно поэтому настоящая граница начинается не с фразы. Она начинается с решения. Вы не обязаны каждый раз объявлять миру: «Со мной так нельзя». Иногда достаточно один раз спокойно обозначить, что для вас неприемлемо, а затем действовать соответственно. Человек постоянно опаздывает. Не нужно каждый понедельник произносить новую лекцию о ценности вашего времени. Можно перестать ждать после заранее установленного времени. Коллега регулярно присваивает себе вашу работу. Не нужно устраивать эмоциональную сцену. Фиксируйте вклад, используйте официальные каналы и перестаньте оставлять свою работу без защиты. Родственник систематически переводит разговор в оскорбление. Не нужно выигрывать каждый спор. Можно закончить разговор. Я продолжу, когда мы сможем разговаривать спокойно. И действительно прекратить разговор. Вот здесь появляется принципиальная разница. Вы не пытаетесь управлять другим человеком. Вы управляете собственным участием в ситуации. И это намного сильнее. Потому что другой человек всегда сохраняет право вести себя так, как считает нужным. Но вы сохраняете такое же право решать, что будете делать в ответ. Именно здесь заканчивается беспомощность. Не тогда, когда все начинают вести себя идеально, а тогда, когда чужое поведение перестает определять ваше решение. И вот почему постоянное объяснение иногда становится ловушкой. Вы говорите: «Почему ты так со мной разговариваешь?» Человек отвечает. Вы объясняете. Он спорит. Вы приводите новые аргументы. Он оправдывается. Вы снова объясняете. И через 40 минут вы все еще обсуждаете одну и ту же проблему. Почему? Потому что разговор превратился в переговоры о том, имеет ли ваше достоинство право на существование. А это уже неправильная постановка вопроса. Ваши базовые границы не требуют единогласного голосования. Вы не обязаны убедить другого человека, что вас следует уважать. Вы можете просто решить, в каком формате готовы продолжать взаимодействие. Но здесь важно сделать еще одно уточнение. Не всякое нарушение границ означает, что нужно немедленно прекращать отношения. Люди ошибаются. Люди бывают уставшими. Люди могут не понимать, что их поведение причиняет вам дискомфорт. Именно поэтому здоровая граница часто начинается с разговора. Когда ты делаешь X, я воспринимаю это как Y. Мне важно, чтобы дальше происходило Z. Это нормально. Это зрелая коммуникация. Проблема возникает тогда, когда вы объяснили все ясно, человек понял, согласился, и затем сознательно повторяет то же самое снова и снова. Вот тогда вам уже не обязательно искать еще более совершенные слова. Вам нужно посмотреть на поведение. Потому что намерение можно обсуждать бесконечно. Поведение гораздо сложнее игнорировать. Макиавелли интересовал именно этот принцип,
Власть принадлежит не тому, кто произносит самые красивые обещания, а тому, чьи решения воспринимаются как реальные. И в личной жизни работает похожая закономерность. Ваши слова получают вес, когда окружающие видят соответствие между тем, что вы говорите, и тем, что вы делаете. Вы сказали, что не готовы продолжать разговор в оскорбительном тоне, и действительно завершили разговор. Вы сказали, что не будете брать на себя дополнительную работу без согласования, и действительно отказались. Вы сказали, что не готовы встречаться в определенных условиях, и действительно не пришли. Вот тогда граница перестает быть просьбой. Она становится правилом вашего собственного поведения. И именно поэтому вам не нужно становиться холодным, жестоким или пугающим человеком. Вам нужно стать последовательным. Не повышайте голос. Не угрожайте. Не пытайтесь заставить другого человека почувствовать страх. Просто сделайте так, чтобы ваши решения имели последствия прежде всего для вашего собственного участия. Это гораздо труднее. Потому что для этого требуется выдержать чужое недовольство. Человек может обидеться. Может назвать вас эгоистичным. Может сказать: «Ты изменился». И вот здесь большинство людей ломается. Они слышат недовольство и сразу начинают отступать. Но иногда чужое недовольство означает не то, что вы сделали что-то неправильное. Иногда оно означает, что человек больше не получает от вас того, к чему привык. И это две совершенно разные вещи. Поэтому в следующий раз, когда кто-то нарушит вашу границу, не задавайте себе вопрос: «Как мне заставить его понять?» Спросите: «Что я буду делать, если это повторится?» Вот этот вопрос меняет все. Потому что он возвращает власть туда, где она действительно должна находиться. Не в руках другого человека. Не в его настроении. Не в его одобрении. А в ваших собственных решениях. И именно это, а не агрессия, а не запугивание, а не бесконечные ультиматумы, создает настоящий психологический вес. Вы перестаете доказывать. Вы начинаете действовать. И однажды окружающие замечают простую вещь. Ваше «нет» действительно означает «нет». Не потому, что они вас боятся, а потому, что вы сами наконец научились уважать собственное слово. Ответить спокойно. Потому что мне не подходит такой способ общения. И все. Не нужно составлять обвинительное заключение. Не нужно доказывать, что человек действительно был груб. Не нужно заставлять его согласиться с вашей версией событий. Вы сообщили о своем решении. Теперь ваша задача не победить в споре, а сохранить собственную последовательность. И здесь важно понять еще одну вещь. Молчание не всегда является лучшей границей. Иногда молчание действительно помогает не втягиваться в бессмысленную перепалку. Но в здоровых отношениях ясная коммуникация может быть гораздо сильнее молчаливого ухода. Разница заключается в том, что вы говорите не для того, чтобы заставить человека признать вашу правоту. Вы говорите, чтобы обозначить собственную позицию. Например: «Я готов обсуждать эту проблему, но не в таком тоне». Если человек продолжает кричать, вы прекращаете разговор. Именно последовательность превращает слова в границу. Не сама фраза. Это особенно важно потому, что вокруг концепции Джейд существует огромное количество упрощений. Не всякое объяснение является слабостью. Иногда объяснить свою позицию — это зрелость. Проблема начинается тогда, когда объяснение превращается в бесконечную попытку получить разрешение на собственной границе. Вы уже сказали достаточно. Но продолжаете доказывать.
Потом приводите новый аргумент. Потом отвечаете на его возражение. Потом пытаетесь доказать, что ваше чувство действительно имеет право существовать. И внезапно разговор уже не о вашем решении. Он о том, достаточно ли убедительно вы его защищаете. Вот эту ловушку необходимо распознавать. Вы не обязаны выигрывать судебный процесс, чтобы отказаться от того, что вам не подходит. И еще одна важная деталь. Когда человек впервые сталкивается с вашей новой последовательностью, его реакция действительно может стать сильнее. Он может давить, может возмущаться, может обвинять вас в холодности, может говорить: «Ты изменился». Иногда это действительно происходит потому, что прежняя модель взаимодействия больше не работает. Но не следует автоматически считать любую негативную реакцию доказательством того, что вы поступаете правильно. Это было бы другой крайностью. Иногда человек действительно указывает вам на ошибку. Иногда конфликт возник из-за недопонимания. Иногда ваша граница сформулирована слишком жестко. Поэтому настоящий суверенитет — это не неспособность сомневаться. Это способность проверять себя, не предавая себя. Спросите: я сейчас защищаю важный принцип или просто пытаюсь наказать человека? Я устанавливаю границу или пытаюсь контролировать его поведение? Я ухожу потому, что разговор стал неприемлемым, или потому, что хочу заставить другого человека почувствовать вину? Эти вопросы отделяют зрелую силу от эмоциональной игры. Потому что настоящая власть над собой никогда не требует унижать другого. Она требует контролировать собственное поведение. И вот здесь мы подходим к самому глубокому принципу. Ваша цель — не заставить людей бояться вас. Ваша цель — перестать бояться последствий собственного выбора. Вы боитесь уйти из разговора, потому что человек рассердится. Вы боитесь отказать, потому что вас назовут эгоистом. Вы боитесь прекратить отношения, потому что останетесь одни. Вы боитесь сказать начальнику, что определенное обращение для вас неприемлемо. И поэтому продолжаете терпеть. Вот настоящая точка приложения силы. Не другой человек. Ваш собственный страх. Пока вы готовы предавать себя ради того, чтобы сохранить чужое одобрение, ваши границы будут оставаться условными. Но когда вы становитесь способным выдержать чужое недовольство, не разрушаясь изнутри, все меняется. Вы больше не говорите: «Пожалуйста, уважай меня». Вы говорите: «Вот условия, в которых я готов продолжать». И если эти условия невозможно соблюдать, вы не устраиваете войну. Вы принимаете решение. Спокойно. Последовательно. Без мести. Без угроз. Без необходимости кому-либо что-либо доказывать. Потому что человек, который действительно владеет собой, не тратит всю свою жизнь на попытки контролировать чужое мнение. Он контролирует единственное, что действительно принадлежит ему. Свои слова, свои решения, свое время и свое присутствие. И именно здесь заканчивается ваша зависимость от чужого отношения. Не тогда, когда все начинают вас уважать, а тогда, когда отсутствие уважения больше не заставляет вас предавать самого себя. Держите рассудок холодным. И помните: граница — это не стена, которой вы бьете других. Это дверь, которой вы сами решаете, когда войти, когда выйти и кого впустить. Ждать дольше. Мы договорились на 19 часов. И все. Не нужно добавлять. Ты всегда такой. Тебе вообще наплевать на мое время. Сколько раз я должен тебе это повторять? Одна ситуация, один факт, одно действие. Но здесь важно не перепутать спокойствие с пассивной агрессией. Вы уходите не для того,
чтобы заставить человека нервничать. Вы уходите потому, что ваше время имеет границы. Третье. Человек постоянно просит вас сделать то, на что вы не соглашались. Вместо длинного объяснения. Нет, я не смогу это взять на себя. Если начинается давление. Я уже ответил. И дальше тишина. Не нужно придумывать 10 оправданий. Потому что каждое новое объяснение превращается в новую точку для торби. Четвертое. Вас пытаются втянуть в эмоциональную перепалку. Ты слишком чувствительный. Ты все воспринимаешь близко к сердцу. С тобой невозможно разговаривать. И здесь возникает соблазн начать доказывать обратное. Не делайте этого. Иногда лучший ответ. Возможно, ты так это видишь. Пауза. И завершение разговора. Потому что вы не обязаны защищать собственную личность перед каждым человеком, который решил дать ей оценку. Пятое. Кто-то требует от вас немедленного ответа. Сообщения идут одно за другим. Почему молчишь? Ты видел сообщение. Ответь сейчас. И вы чувствуете давление. Но срочность другого человека не автоматически становится вашей срочностью. Вы отвечаете тогда, когда действительно готовы ответить. Не из страха, не из чувства вины, а исходя из собственных обстоятельств. Вот в чем заключается настоящая дисциплина границ. Она выглядит скучно. В ней нет драматических речей. Нет громких обещаний. Нет необходимости каждый раз демонстрировать силу. Просто человек постепенно обнаруживает. С вами нельзя получить доступ к вашему времени, вниманию или энергии одним лишь давлением. И именно здесь появляется свобода. Потому что раньше вы могли думать. Как сделать так, чтобы он перестал так поступать? Теперь вопрос звучит иначе. Что я буду делать, если он продолжит? Первый вопрос отдает власть другому человеку. Второй возвращает ее вам. И это, пожалуй, самое важное различие во всей теме личных границ. Вы не можете контролировать чужой характер. Не можете контролировать чужую совесть. Не можете заставить человека стать уважительным. Не можете заставить родственника перестать обижаться. Не можете заставить начальника оценить вас. Но вы можете контролировать доступ к себе. Ваше время. Ваше внимание. Ваше участие. Ваше присутствие. Вашу готовность продолжать разговор. И именно поэтому зрелая граница не звучит как «ты обязан измениться». Она звучит как «если ситуация продолжается, я поступлю вот так». Это гораздо спокойнее. И гораздо сильнее. Потому что здесь нет попытки управлять чужой волей. Есть управление собственной. И если вы начнете практиковать это последовательно, сначала может стать сложнее. Люди привыкли к старой версии вас. Если раньше вы всегда отвечали на звонок, они будут удивляться, когда вы перестанете быть постоянно доступным. Если раньше вы всегда соглашались, они могут назвать вас эгоистом, когда вы впервые откажете. Если раньше вы терпели неуважительный тон, они могут сказать, что вы стали холодным, когда вы впервые закончите разговор. Не воспринимайте каждую такую реакцию как доказательство того, что вы ошиблись. Но и не считайте любую негативную реакцию доказательством своей правоты. Проверяйте себя. Я защищаю принцип или пытаюсь наказать человека? Я устанавливаю границу или пытаюсь заставить другого страдать? Я ухожу ради собственного спокойствия или демонстративно хочу вызвать у него страх? Если ответ честный, вы постепенно научитесь отличать самоуважение от мести.
И это критически важно. Потому что Макиавелли можно прочитать как руководство к манипуляции. А можно извлечь из него совершенно другой урок. Не отдавайте другим людям власть над тем, что зависит от вас. Ваше поведение зависит от вас. Ваш выбор зависит от вас. Ваше время зависит от вас. Ваше «да» и ваше «нет» зависит от вас. И чем меньше вы пытаетесь контролировать чужую реакцию, тем больше контроля возвращается к вам. Поэтому, когда вас спрашивают, «Почему ты так поступил?», иногда действительно достаточно. «Потому что я так решил». И поставить точку. Не потому, что вам нечего сказать, а потому, что вы больше не обязаны превращать каждое собственное решение в публичные переговоры. Вот это и есть холодный разум. Не отсутствие чувств, а способность чувствовать все и все равно выбирать осознанно. Если вы хотите продолжить этот текст в том же стиле, следующий фрагмент можно сделать более сильным и при этом чуть более психологически точным. И вот здесь возникает последний парадокс. Чем меньше вы пытаетесь заставить людей уважать вас, тем заметнее становится ваше самоуважение. Вам больше не нужно доказывать, что вы сильный. Не нужно демонстративно молчать. Не нужно специально смотреть холодно. Не нужно изображать безразличие. Настоящая внутренняя опора выглядит гораздо спокойнее. Вы просто перестаете делать то, что разрушает вас. Вам говорят то, что для вас неприемлемо, вы заканчиваете разговор. От вас требуют того, на что вы не соглашались, вы говорите «нет». Ваше время систематически не уважают, вы перестаете его отдавать. Ваше решение постоянно высмеивают, вы перестаете искать одобрение у этих людей. И самое главное, вы перестаете объяснять очевидное бесконечно. Потому что человек, который действительно хочет вас понять, обычно не требует 20 доказательств. А человек, который хочет получить контроль, способен спорить с вами бесконечно. Поэтому не превращайте свои границы в судебное заседание. Вам не нужно выигрывать каждую дискуссию. Иногда победа заключается в том, что вы вообще отказались участвовать в ней. Но запомните еще одну вещь. Самоуважение — это не отсутствие доброты. Вы можете быть мягким человеком и иметь твердые границы. Можете прощать и все равно уходить. Можете любить человека и не позволять ему обращаться с вами как угодно. Можете уважать родителей и при этом самостоятельно распоряжаться своей жизнью. Можете помогать коллегам и при этом не превращаться в бесплатного исполнителя. Сила начинается не там, где вы становитесь жестким. Сила начинается там, где ваше «да» действительно означает «да», а ваше «нет» действительно означает «нет». И тогда вам больше не приходится постоянно спрашивать себя: а достаточно ли я силен? Потому что ответ появляется в ваших действиях. Каждый раз, когда вы выполняете собственное решение, вы укрепляете доверие к себе. И однажды вы обнаружите удивительную вещь. Вы больше не боитесь чужого недовольства так, как раньше. Не потому, что вам стало все равно на людей, а потому, что вам, наконец, перестало быть все равно на самого себя. И именно в этот момент начинается настоящая независимость. Не власть над другими. Власть над собственной жизнью. Держите свой рассудок холодным. И никогда не забывайте, самая сильная граница — та, которую вы готовы спокойно соблюдать сами.